По сообщениям украинских СМИ, со вчерашнего дня в связи с превышением в 3 раза эпидемиологического порога по острым респираторным вирусным инфекциям во всех школах Константиновки введен карантин. Сегодня в ответ на запрос дан в Министерстве здравоохранения ДНР сообщили, что по данным контрольного мониторинга заболеваемости гриппом и ОРВИ за первую неделю октября в республике зарегистрировано 6969 случаев соответствующих заболеваний. Таким образом, общий показатель заболеваемости составил 30 случаев на 10 тысяч населения, что ниже расчетного порога эпиднеблагополучия в 2–2,5 раза. В Минздраве добавили, что в настоящее время в городах и районах ДНР ведется подготовка к противогриппозной прививочной кампании. В текущем году бесплатной вакцинацией против гриппа смогут воспользоваться 100 тысяч человек.